Всем привет! Вы на канале WorkTrack Москва. Сегодня мы с вами рассмотрим кронштейн насадки вентилятора от грузовика Scania. Кронштейн в хорошем состоянии, снят с грузовика, привезенный из Европы. Также кронштейн имеет оригинальный номер 148 59 02. Мы работаем с транспортными компаниями и осуществляем доставку деталей в любую точку России. У нас возможно совершить оплату как по наличному, так и безналичному расчету с НДС. Данный кронштейн находится у нас на складе в Москве. Все ссылки и контакты я оставлю в описании. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи!